Итак, я в своем родном Очагове, опять же на том месте. Ну, никого нету, куда я поеду еще? Вот я буду места перекидывать, переделывать, искать новые. Сильный южный ветер, конкретно южный. Опять тут какие-то коряги сожженные, блин, валяются. Так вроде место чистенькое. Может быть, все-таки дошло до людей, что хватит этим дерьмом заниматься, блин. Вот мешочек стоит. Молодцы. Сейчас подкормим и будем потихоньку раскладываться. Ну, то сначала маркером пройду. Что-то мне там он как-то вода-то убавилась. Так что надо все знать. Сейчас попробуем дальномером посмотрим, сколько у меня здесь чего дальше. Кирпич поставим, а тут будем бросать. Соревнования, конечно, хорошо, но рыбалка лучше. Что там такое, блин? Сейчас теперь будет это вот прицепляться всякие Так, что у нас? Камыш и вот это большое дерево. — 130 метров примерно. 128, 129. А вот если вот до того камыша, это 152 на 20 метров. То есть вот здесь мысок будет выходить, это мыс, и сюда выходит. Здесь у нас 126, 122 и 120. Отлично. Вот мы там монашку попробуем поймать. Ну, говорят, в Очагове не клюет совсем. От слова, говорят, совсем не клюет. Сейчас будем проверять это от слова совсем. Клюет или не клюет. Чем отличие от соревнований? Никуда спешить не надо. Ничего бросать не надо. Резко и далеко. Так. Как раз леску перемотаем попозже. Сейчас все поставим. Так, одну точку мы определили. Очень интересное местечко. Сейчас мы его прикормим. Закинем два удилища и найдем другую точку. Ну, кстати, точка изменилась, как я был 2 недели назад, уж я здесь был. Точка уже, ну, во-первых, вода спала, во-вторых, наверное, все-таки, когда я бойл туда кидал, все-таки карп там проштудировал все это дело. И, наверное, все это поменялось. Кстати, сегодня будем испытывать грузило Elevator Inline. Очень интересный грузило, блин.
Я думал, что я первый, у кого они в распоряжении. Оказывается, нет. Оказывается, еще у ребят есть. Ну хорошо, значит. Гена молодец. В Воронеже. Что-то мне так очень быстро эти грузила пришли. Такое ощущение, как будто он на личном самолете их отправлял. Ну, ветер потихонечку стихает, но все равно сейчас придется хорошее упреждение делать, чтобы закидывать. Дистанцию я отклипсовал. Еды у нас тут много, на 2 точки хватит. Тут есть все. И амина, и не амина. Попробуем. Ну, первый заброс, конечно, будет комом, потому что надо попасть в точку, а потом уже понять, насколько кидать упреждение. Кидаем упреждение влево. Вправо, то есть. Ну, я путаю, как всегда. У меня лево-право это одинаково. Сейчас поменьше насыпем. И посмотрим, куда это прилетит. Шпулю я немножко подправил на токарном станке. Сейчас будем шпулю ремонтировать. Эта намотка неправильная. Сейчас мы ее попробуем подправить. Вот такая вот шпуля у нас. Расточим. Если что, поставим другой туда пятачок. И все. Попробуем. Так, ну, наверное, метров вон на ту маленькую березку кидать. Деревяшечку. Попробуем. Точно, туда и кидаем. Отлично. Вот шпулю поправил. Вот она и мотает хорошо, и летит хорошо. Прям я легко бросил. Ну что, дальше интересно, я покормлю. А вы ждите первой поклевки. Так вот, очадывать. Не клюет, говорят. Сейчас попробуем. Забыл, короче, карточку отформатировать на камере, фотоаппарат забыл, так что изображение будет не очень. Так, ну пока палатку поставил. Одно удилище, больше пока не закидывал. Сейчас все перетащу и вперед. Ветер не стихает, все еще южный.
ну скажем так, юго-восточный. Да? По-моему, юго-восточный немножко. Народу немного. Там штук 7-5, наверное, машин стоят. Ну, положено. У нас, походу, еще один карпятник появился. Да, смотрю, и заброс правильно. Какой же? А, нет. Ну, палатка, смотрю. Ага. Популярным становится пруд. Сильный ветер поднялся прям. Волна какая. Пипец. Забрасываешь, дуга здоровый, так что надо упреждение делать. А то не туда все будет летать. Хотя в точку попадаю, но дуга здоровая. Жесть. Так, конечно, хорошо, прохладненько, не жарко, но ветер сильный, серьезный. Время 5:30, пока тишина, какие-то одиночные пики, типа рак, но вымотал одно, нет, ничего там не было. Что-то охранник не едет долго. Машин прибавилось на пруду. Машин прибавилось. Сейчас посмотрим. Сейчас попапчик закинул отдельный. Посмотрим, может быть, что-нибудь на попап. То есть у меня на каждой точке 2 точки у меня. На каждой точке попап и донка. Посмотрим. Так вот. Вечерело. Поймал одного тузика. Где-то около килограмма, наверное. Даже снимать не стал. Да и не снимал вообще-то. Здесь у меня сосед такой Серега Шейкин. Подходил, болтали. Вот сейчас на ночь дальнюю точку прикормирую. Это тоже сейчас немножко бойлом покидаю на ближнячок. И посмотрим, что у нас будет ночью. Но опять же ловится на поп-ап. На донку что-то прям не хочет. Красиво, блин. Вот опять тузика поймал. Куда это такой? Засечка четкая прям. Никуда не денется. Тихо. Иди. Где-то 11 ночи. Ветер не стихает, но зато тепло. Зато тепло. Ну, не клюет, ни хрена. Да, народ. Сильный ветер. Сильнейший ветер такой. И нифига не клюет. То есть, как вчера 2 тузика я поймал, все. Больше даже не пипикает. Но ветер южный хороший такой. Ночью тепло было. Сколько сейчас времени? Часы забыл. 6:17. Грубо скажем, 6:30. Нифига. Тишина.
знаю, как у ребят там. Вот такой ветер. Сильнейший прям. И тихо. Вот это ветер не на шутку разошелся прям. Смотри, что творится. Как вот сбоку хорошо видно, как с помп на леске отпружинивает назад. Вот смотрите, сейчас Сергей бросит. И вот там будет видно прям. С помп летит, отпружинивает и падает назад. Ну ты где, Серег? Давай, давай.